На Дніпропетровщині пройшли тренування з організації пошуку і рятування постраждалих у зимовий період на водоймах області. Тренування розроблені з урахуванням ситуацій, які найчастіше трапляються на воді взимку. Також цього року кількість тренувань в області, під час яких відпрацьовуються дії з попередження надзвичайних ситуацій та порятунку людей, буде збільшена. Дії з порятунку людей на воді відпрацювали спеціалісти підрозділів головного територіального управління МНС України у Дніпропетровській області Дніпропетровського, Марганецького та Криворізького воєнізованих гірничо-рятувальних загонів обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. областной организации Украинского товариства мыслителей та рыбалок, Криворізької, Павлоградской та Новомосковської водолазно рятувальных служб. Подразделения МЧС Днепропетровской области всегда отличались своим профессионализмом. Причем демонстрируя его не только на территории Днепропетровской области, но и в других регионах Украины. И, к слову говоря, всегда первыми приходили на помощь пострадавшим в других регионах Украины. Очень важной деталью является оснащение наших спасателей. И местная власть будет всегда поддерживать их нелегкий, порой угрожающий жизни труд. Уважаемые жители Днепропетровской области, на улице зима выход на реку, на любой водоем несет дополнительные риски. Иногда любое неосторожное движение может привести к плохим последствиям. Поэтому нашим спасателям необходимо отработать на тренировочном этапе то, что они будут делать, если что-нибудь случится. Я дал задание подразделениям областным чтобы они разработали новую систему визуального предупреждения. Причем на элементах визуализации будет не только предупреждение об опасности, а и номера телефонов в служб, в служб в МЧС и медицины. Профилактическая работа, я считаю, очень, глав, очень важным этапом в этой работе. Потому что знание человека о том, какие действия нужно предпринимать по своему спасению и если необходимо будет спасению другого человека. учения, которые мы провели, они показывают то, что наши подразделения готовы к ликвидации чрезвычайных ситуаций, в том числе и в такой тяжелый период зимой. Потому что в летний период времени мы не можем, вернее, мы можем в технику использовать гораздо более широкого спектра. Это и лодки и с моторами, и любые надувные средства. А в зимний период времени это, естественно, ограничено техническими возможностями и техническими характеристиками техники. Я учение оцениваю на хорошо, действия подразделений по подготовке учений тоже оцениваю на хорошо. Есть чем заниматься. И самое главное, это техническая оснащенность в наших подразделений. Спасибо руководству областной государственной администрации Дмитрию Валерьевичу Колеснику, руководителю обл. совета области нашей Евгению Григорьевичу Доду о том, что они нам помогают в решении этих задач. Вот сейчас обсуждался вопрос о том, чтобы приобрести нам новую современную технику. Для меня это очень приятно и будем надеяться, что в этом году мы ее приобретем. Я даже уверен, что в этом году мы ее приобретем. Хочу сказать, что у нас за 2012 год было спасено 22 человека нашими подразделениями, из них 9 детей. Как оценить, много это или мало, я думаю, все вы тут взрослые люди понимаете, насколько это важно. Это наши дети, это наши люди. Да, к сожалению, вот начал только становиться лед, и сразу у нас пошли рыбаки ловить рыбу. Вот недавно мы буквально на той неделе спасли двух рыбаков. Оно прошло по центральным каналам, наверное, все видели которых оторвало на льдине и начало дрейфи, дрейфом уносить за горы. И, к сожалению, такие случаи не одиноки. И группы лиц, и это не только по Днепропетровску, и по другим городам и районам области такое случается. Поэтому еще раз хочу предупредить, будьте осторожны и внимательны в, такой, в такие погодные условия, не выходите лишний раз на лед и следите за детьми в первую очередь. 4 января 2012 года поступил нам сигнал, что в районе Кадатского моста оторвалась льдина, и два рыбака дрейфуют по Днепру вниз, ну, на расстоянии до 300 метров от берега. Ну, по сигналу мы собрались, выехали на этот. Прибыли на место, обследовали льдину, толщину, все, произвели спасательную работу на Марсе 700. Подняли их на борт, все процедуры, там помощь оказали, ну, рыбаки как бы отказались от их. Помощь, и мы их достали на берег. Ну, сами рыбаки поверили в то, что их спасли именно. Ну, конечно, спасли. Они, ну, вокруг льдины был, был только, только открытый Днепр. Рыбаки Вода. бывалые или первый раз вышли на лед? Нет, бывалые. Уже любители очень хорошие, стаж у них. Ну, потепление идет, лед колется и начинает дрейфовать. Сегодня прошли учения. МЧС в Днепропетровске. Я как глава областного совета могу сказать, что уровень профессионализма, уровень оперативности реагирования наших спасателей находится на высочайшем уровне. Могу сказать, что Днепропетровщина по праву гордится нашими спасателями. Они неоднократно доказывали свой опыт, свою смелость, грамотность своих действий. Областной совет неоднократно являлся помощником и опорой наших, наших спасателей. Ежегодно выделяются денежные средства на приобретение оборудования, техники. И я хочу сказать, что и в дальнейшем это будет продолжаться. А наша слаженная работа – это залог благосостояния и спокойной жизни наших граждан. Эту задачу ставит нам президент Украины Виктор Федорович Янукович, наши земляки. Поэтому я уверен, что все наши действия это подтверждают.